Добрый день. С вами компания А.И.Б. Харьков, и сегодня у нас э, на установке Toyota Prado э, с объемом двигателя 2,7 литров. На данном автомобиле установлен блок управления фирмы King. газовый редуктор Томасета Италия. И итальянские форсуночки. газовый баллон расположен под днищем автомобиля. Это цилиндр установлен на штатное место запасного колеса. Заправочное устройство находится под бампером с левой стороны. Так же как и лючок бензобака. Тоже с левой стороны. Кнопка принудительного перехода на газ и уровень газа в баллоне смонтирован. Штатную заглушку Запуск на бензине, прогрев. И переход автоматически на газ. Плюс принудительный переход. Это компания Б Харьков. Ждем вас. На установку. Всего доброго.